Ми дуже дякуємо і Global Fund, і UNAIDS за їхню підтримку за останні роки. А їхня допомога більше 500 мільйонів американських доларів. Дуже допомогла в Україні, щоб лікувати вільснід, і також на лікування туберкульозу Ми зараз в Україні також Домовилися, щоб допомагати и, тим и, пацієнтам, и, які и, unquote, хворіють, хворіють на вільснід і на туберкульозу, mm -hmm. разом з нашими партнерами. На цей рік в бюджеті ми заклали додаткових 2 мільярди гривень, щоб ми могли допомогти у лікуванні тих хворіб. Тих <гум bene> хворіб. І з тим додатковим фінансуванням ми зможемо. Разом з глобальним фондом сподіваємося покрити більше 50% лікування таких пацієнтів разом з іншими партнерами. Тоді будемо домагатися, щоб ми могли надавати лікування для більших пацієнтів. зараз також ми мали розмову щодо національної комісії. На лікування від сніду туберкульози. Наші плани, які будуть від 17 по 20 рік, вже кілька більше півроку не було зустрічі цієї комісії. Зараз вона активно працює, щоб на, на підписати разом з партнерами наш план. Як будемо і Більше уваги звертати на превентативну медицину, щоб ми не хворіли, і більше уваги надавали щодо амбуляторної програми лікування туберкульозу. Для того щоб розуміти цієї допомоги, яку оказує Глобальний фонд в Україні, дуже сложно це теоретично в цифрах розглядати. Я являюсь для вас простым продуктом работы Глобального фонда в Украине. Я выжил только благодаря тому, что 15 лет назад сюда в Украину пришел Глобальный фонд. И я тот пациент, который был в первом десятке пациентов, которые начали принимать терапию в Украине. Если бы сотрудничество Глобального фонда и Украины не состоялось, то здесь бы меня не было. Я бы не обнимал своих детей. И я думаю, больше 60 тысяч людей не вернулись бы домой. У нас появился настоящий шанс остановить эпидемию, а не поддерживать ее. Правительство Украины невероятное, ну, приняло невероятное решение, которое измеряется десятками тысяч жизней. Впервые в Украине программа лечения людей и остановки эпидемии спида будет профинансирована в таком объеме, что в следующем году выживет 101 тысяча инфицированных людей. Они получат терапию. В туберкулезе больше 30 тысяч. И совокупность этого финансирования спасет 150 тысяч жизней. При всем том, что у нас идет война, у нас тяжело, сложно, экономически сложно. Жизнь является самой наивысшей ценностью. Финансовая политика меняется таким образом, что ее станет больше в следующем году. Мы как пациентские организации, конечно же, этому рады. Потому что мы здесь представляем тех людей, жизнь которых от этого зависит. И мы рады тому факту что с каждым годом эпидемия не будет становиться дороже и дороже и дороже. С точки зрения потерянных жизней, с точки зрения инфицированных людей. За один год в Украине официально на учет становится 22 тысячи людей. Это 22 тысячи семей, которые будут обслуживать эту болезнь. Вполне вероятно, эти люди могли бы становиться инвалидами. Но только благодаря антиретровирусной терапии, которую будет куплена и она будет выдана бесплатно людям, этого не будет происходить. Для меня, как для пациента, который практически 15 лет борется за права пациента, это чудо. И я надеюсь, что оно натурально будет реализовано. И важно, что правительство не просто задекларировало эти деньги. Оно уже прошло первое голосование в Верховном Совете. И мы надеемся, что у парламента хватит здравого смысла сохранить эти ресурсы для остановки эпидемии спида в Украине. И это когда-то станет историей. Это первый настоящий и серьезный шаг.